Всем привет! Сегодня мы идем на заброшенную стоматологию. Это очень интересно, так что не переключайтесь. Сейчас мы немножечко телепортнемся тут. Уже зашли. Вот здесь вот. Мы, я вам расскажу вкратце, что мы сейчас заброшенная стоматология. Ой, фу, паутина. Вот здесь вот так все. Прекрасно. Так, будем исследовать. Почему? Здесь все нормально вроде бы. О, там лестница. Подожди. Если мы сейчас здесь провалимся. Вот, смотри. Это прям для нас. Слушай. Вообще, офигенно. Посмотрите на потолок. Нет, вот это вот второй этаж, да. Блин. Так, здесь просто пустая комната, здесь неинтересно. Там туалет нет? Раковина. Мы сейчас будем спускаться, наверное, вниз. Если мы здесь не провалимся... Ну, ступеньки вроде бы нормальные. Вот балкончик, слава богу, мы вышли отсюда. Мне ж как-то легче на душе стало. Только потише разговаривайте. Не знаю. Там каркас. Ага. Там нихуя. Так. Сколько, что ли? Если безопасно, только спускаемся по одному. Нихера себе. Посмотри на эту лестницу. Я знаю. Тихо. Тише. Да здесь все нормально. Пожалуйста, только не бросайте меня одну, я вас очень прошу. Я просто буду очень сраться. Сходи. Ну что, реально можно сходить? Подождите, девочки, стоп. Подожди, нет. Здесь нормально. Тут реально не глубоко, ну я серьезно. Здесь везде палки. То есть если можно ногу чуть-чуть сломать. Так. Ну да, нормально. Офигеть. Офигеть. Даже посвети, пожалуйста. Спасибо. Обследовали. Мы уже все обследовали, возвращаемся обратно. В кабинете хирургии мы не попали, потому что там очень сильно проваливается пол. И мы, в общем, решили туда не идти, потому что, знаете, как-то стремновато. Смотри, сопля. Вкусно пахнет. Там, наверное, варили картошку фри. Наверное. Это стоматология со времен СССР. У меня такой же был. Даша нашла чайник. Давай тебе чай. Там никого нет, все. Давай тебе чай. А давайте присядем на дорожку. Я не хочу сидеть, я хочу. Я хочу пиво. Чай кто будет варить?
тарелочку кто возьмет. Ой, ой, мамочки. Потому что что-то хрустнуло. Так, в общем, как мы сюда... Ой, там... Подожди. А там, может быть, зубы валяются? Ты что, там нет зубов? А вдруг? Там Валера только есть. Там ничего нет. Ой, зубок. Все нет. О, Валера. Ну, там никого нет. Так, вот, в общем, как мы залазили сюда. Мы просто брали. Так вот, ноги поднимали. И вот так вот перелазили. И вот так вот, в общем, мы вылазили. Вот так вот наш поход. Вот наш поход на эту заброшку закончился. Было, конечно, интересно и страшно, потому что это была, походу, наша первая заброшка, самая первая. Вот именно заброшка, не стройка, а заброшка. Почему это была вторая? Я говорю, заброшка. Вот. И, в общем, мы еще, наверное, сюда вернемся. И, наверное, сюда будем оставаться ночевать. Всем пока!